Come on, Oh! <laughs> палкой, или если, ну или, или очень, вот да, если после первого раза он ходил, то понятное дело, что не стоит. Также, если пришли с детьми на лед, то желательно следить за их поведением, даже нежелательно, обязательно. Ну, на общественных не ну, желательно, да, вообще с ними не ходить. Ну, вот, также мы Также мы вам сейчас вручим вот такую листовочку, на которой расписаны правила самоспасения, правила помощи на льду. Вот. Ознакомитесь, почитайте, чтобы вы могли и себе помочь, и товарищу. что если не знаете еще нужда и не уверены в ней то не стоит наступать на лед такую вот листовочку с напоминанием правил безопасности знакомитесь сейчас ситуация проводим плановый ред по правилам поведения на льду поведения на льду напоминаем, что если вы не уверены и не знаете точно, да, не стоит наступать на него, заходить по то есть чем-либо, но ни ногами, ни руками, вот, и никакими другими частями тела. Также если после удара лед проломился, на него уже нельзя наступать. Заместитель начальника аварийно-спасательной части, аварийно-спасательного отряда специального назначения, что Константин Валерьевич. Значит, только что были продемонстрированы способы спасения людей в зимний период по спасению людей на льду. Значит, актуален вопрос тем, что сейчас стоит такая погода, когда люди выходят на лед, и, соответственно, при таянии льда наступают такие времена, когда люди начинают, скажем так, попадать в опасные ситуации. Значит, были продемонстрированы способы Спасение людей, а также поведение пострадавших в случае попадания в такую неприятную ситуацию. Значит, проводилась это силами аварийно-спасательного отряда специального назначения. Именно специально подготовленные сотрудники значит, демонстрировали действия пострадавших. Значит, первое это было самостоятельное извлечение себя из проруби вот, по всем правилам этого требует техника безопасности. Далее демонстрировались способы спасения. Этих способов намного больше, но все зависят от той ситуации, которая может возникнуть. В данном случае демонстрировалось спасение пострадавшего из проруби с помощью петли, спасательной петли Александрова одним спасателем со страховкой с берега. Также следующим этапом это было спасение человека со специальным спасательным плотом, либо им может быть предмет, который его может заместить. То есть длинная палка, шест и так далее. И следующий способ спасения с помощью спасательного устройства Соломенко, немножечко оно было модернизировано, спасательная лестница надувная. То есть этим способом можно организовать, скажем так, извлечение людей, даже группы людей из опасного места с помощью надувной лестницы, которая прокладывается в безопасное место. Значит, в принципе, я так считаю, что с поставленной задачей справились и людям, кто это все увидит, уже будут какие-то, скажем так, возможности принять решение при извлечении людей из проруби. В этом сезоне, слава богу, еще ни одного рыбака нас Николаеве мы не вытащили. Обычно это э, начинает происходить, когда идет массовая таяние льда. При такой температуре, как сейчас, где-то недели через две. Особенно актуально это, когда ночью минусовая или нулевая температура, а днем резко плюсовая. Ночью подмерзает, люди утром выходят на лед. 2010 год был очень богат на такие случаи. Больше 17 случаев было выезда и более 7 человек спасено. Это в 2010 году. После этого, вероятно, все-таки какая-то профилактическая работа пошла на пользу. Люди стали более благоразумными. В этом году Пока что еще таких случаев у нас в Николаеве не было. Далее, как вчера, выезжали в этот же район по тревожному вызову, но, слава Богу, никого обнаружено не было. Мы находимся, скажем так, на самом опасном треугольнике между двумя мостами и поселком Матвеевка. Здесь всегда самое большое количество рыбаков сидит, и, в принципе, практически все случаи, на которые мы выезжаем, вот это здесь происходит. Здесь, скажем так, самое рыбное место. Вот. По районам, естественно, существуют водоемы, существуют реки, на которых все это тоже может происходить актуально. Но служба готова для проведения таких работ. Есть у нас практически и водолазная служба, и городской аварийно-спасательный отряд с большим техническим оснащением.